Вот потому, что вы говорите то, что не думаете, и думаете то, что не думаете, вот в клетках и сидите. И вообще, весь этот горький катаклизм, который я тут наблюдаю, и Владимир Николаевич тоже.
Руси. У леса на опушке
избушке. Она снежки солила в березовой кадушке. Она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные, да над реками мосты. Потолок ледяной, весь липучий, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий-синий. Потолок ледяной, весь скрипучий, за шершавой стеной тьма колючая. Как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий-синий. Тонкий месяц, хрустальное ведро, деревням шубы шила, дарила санный путь, а после в лес спешила, чтоб в избушке отдохнуть.